Вот, братан, заезжаю, смотри, со стороны Франции в Германию. Смотрите, блядь. Заезжаем, нахуй, как будто на Украину, блядь. Это просто ебануться. Гляньте, какое лицемерие, нахуй, этих западных хуеплетов. Вот сейчас мы еще во Франции едем. А вот он, Бундесреспублик Дойчланд, блядь. Гляньте, блядь, на немецкие флаги, нахуй. Что-то я не помню, когда донбасские флаги висели, когда 8 лет хуярили, блядь, и детей, и женщин, блядь. Вот, гляньте, блядь, по Киеву хуярим. Вот сейчас мы на территории Германии, блядь. Когда Югославию пиздярили, что-то я не ощущал тут югославских флагов, нахуй. Сирию, Ливию ебашили. Всем все похуй было. Вот, смотрите, территория Германии, блядь, заехали со стороны Франции, блядь. Бундесреспублик Дойчланд. Гляньте, сколько здесь, блядь, хохлядских этих флагов, нахуй. Вон только далеко, блядь, немецкий и французский. 2 штуки, нахуй. А этих, блядь, штук 50, нахуй. Вот так.